Просто недавно мой самый младший брат попал в больницу. Он вернулся из больницы, ему подарили 2 большие коробки Лего. Когда я в детстве попал в больницу, вернулся из больницы, ко мне мать подошла и такая: сука, еще раз! Ты съешь эту херню! Вас же тоже наверняка лечили пиздюлями. Лечили? С фразой: а ты можешь не кашлять? А как я могу не кашлять, если у меня, блядь, кашель, ёб вашу мать! Эта подушка уже богом забытая, просто унижена мной. Обвафленная вся, она как писюн после бани. Я уже не знаю, я в нее столько выкашлял просто. В эту подушку.